Столько я заработал на Яндекс.Играх за 8 месяцев, сделав всего 2 игры. Не так много, чтобы загорать сейчас в Майами, но и не так уж мало для работы по 2 часа в день от случая к случаю. Я закончил курсы по Unity от Нитологии чуть больше года назад и в декабре прошлого года решил попробовать что-то сделать для Яндекс.Игр. За месяц слепил оригинальный пасьянс, который опубликовал в конце января, а потом еще за пару месяцев сделал простенькую выживалку с видом сверху, которую опубликовал в середине мая. На старте игры показывали очень маленькие доходы в районе 40 рублей в день, поэтому я их активно дорабатывал и немного экспериментировал с функцией продвижения, которую предоставляют сами Яндекс.Игры. Больших денег в рекламу я не вкладывал, так уж закидывал рублей по 500 в неделю время от времени. Благодаря доработке игр в связке с продвижением доход увеличился, и порой он составлял по 600-800 рублей в день, но количество игроков все равно оставалось довольно небольшим. У пасьянса в день было по 300-500 игроков, а у выживалки 100-200. В сумме выживалка привлекла больше игроков, но в пасьянс люди залипали гораздо сильнее и возвращались чаще, и в целом он приносил в разы больше дохода. Некоторые игроки наиграли в мою выживалку по 60-80 часов, а в пасьянс кто-то наиграл аж 170. Где-то с августа все пошло на спад, и общий доход скатился примерно до 200 рублей в день. Выживалку я продолжал дорабатывать, но продвижение не запускал. Как видите, количество показов рекламы все еще неплохое, но так называемый CPM или стоимость за 1000 показов рекламы падает все ниже, и это уже раз в 10 меньше, чем было в жирные времена 20-23 годов, на которые я, к сожалению, вообще не успел. Ну и, конечно же, самое интересное в конце. За 8 месяцев я заработал 91 тысячу рублей, и еще один раз пришла выплата за внешнюю монетизацию в районе 3500. За это время на рекламу потрачено где-то 1005, так что чистый доход 90 тысяч, но минус 6% налогов по самозанятости. В итоге получается где-то 85 тысяч за 8 месяцев я заработал благодаря этим 2 играм. Игры, конечно, не шедевры, но с довольно неплохими идеями и геймплеем. Над промо-материалами тоже еще можно поработать, но проблема скорее в том, что это просто узкие ниши. Заработать можно было бы гораздо больше, если делать хорошие игры под широкую аудиторию. Так что свою 3-ю игру я ради эксперимента сделаю детской, но и выживалку продолжу развивать. Хочу еще поэкспериментировать с продвижением, внутриигровыми покупками и публикацией игры на множестве разных площадок. Игростроение — это долгий тернистый путь, и все самое интересное еще впереди. Главное не сдаваться на первых трудностях и не ждать легких денег.